25 июля состоялось очередное заседание Народного собрания Гагаузии. На повестке дня значилось много вопросов, которые требовали обсуждений. На заседании присутствовало 17 депутатов. В повестку дня было включено около 8 вопросов, но самым горячо обсуждаемым стал вопрос провалов на экзамене на степень бакалавра по румынскому языку. Много отрицательных оценок, 50 оценок – это много. Если мы 44 имеем по румынскому, то по математике 4. Всего в этом году в Гагаузии по результатам сдачи экзаменов на степень бакалавра 6% из 100 отрицательные оценки, многие из которых по румынскому языку. Было также отмечено, что по сравнению с прошлым годом в целом по Республике Молдова средний балл экзаменов составил 90,46%. На территории ГГУЗ этот балл 94%. Если там 9%, пропорционально, как обычно бывает, по, разным предметам, то проблема у нас существует и острая проблема. Вы тут сравниваете проценты. На равных наши не могут сдавать эти языки, румынский язык. Депутаты Народного собрания совместно с Управлением образования и депутатами парламента Республики Молдова искали пути выхода из сложившейся ситуации, так как эти дети не смогут получить документ об окончании лицея и поступить далее в высшее учебное заведение. Да, вы предлагаете, давайте пусть пойдет он в профессионально-технические какие-то там училища. Если он на девятке, на десятке учился, он имеет грамоту, человек должен в вузы. Если мы сегодня одним из пунктов значит, постановления Народного собрания определим, подготовить совместно с правительством, совместно с парламентом Республики Молдова вот эту государственную программу и запустить ее как можно скорее, если есть возможность, там, с 1 сентября, с 1 октября, это будет очень серьезным шагом, потому что те кадровые, те преподаватели, которые у нас сегодня преподают молдавский язык... Конечно, это, наверное, хорошие педагоги, но в то же время сегодня выучить наших ребят за 4 урока в неделю, возможно, не имея соответствующую среду. На данный момент ученики, не сдавшие экзамен по румынскому языку, имеют право поступать в различные колледжи. Те же, которые хотят продолжить образование в университетах, смогут в следующем году снова попробовать свои силы и пересдать этот экзамен.